Почему люди по ночам скрипят зубами? Я Дарья Горбушина, здесь все о стоматологии, подпишись. Чтобы понять, почему люди скрипят зубами, нужно разобраться в причинах. И первая, самая частая причина – это мышечная дисфункция, то есть проблемы с позвоночным столбом. Первая, самая распространенная причина – это все-таки неправильный прикус. Когда зубы не понимают, как им сомкнуться друг относительно друга, челюсть начинает искать себе удобное положение, тем самым провоцируя мышцы работать неправильно, не тандемно, не парно с двух сторон. И из-за этого у нас появляется дисбаланс мышечного характера, соответственно, мы начинаем скрипеть зубами. Вторая по частоте причина – это стресс. То есть центральная нервная система в момент стресса не получает должного отдыха, и мышцы, отвечая на стресс, начинают сильно сжиматься, соответственно, сжимая зубы. Ну и третья по частоте причина – это либо отсутствие зубов, либо неправильно сделанные пломбы.